Милевскому будем искать команду. Надеемся, что мы найдем ему команду. Может, захотят его... Кто вы готовы к завтра да. Милевского отпустим, вопросов нет. Ну а если он сегодня даже 18 не попал? Нам нужны игроки, которые будут сидеть на скамейке запасных и будут усиливать игру команды, а не просто сидеть там для как манекены. Милевский вопросов нет. Готовы отпустить. Вот считайте, что это официальное заявление, что Милевский выставлен на трансфер. А проблема в его зарплате? Никто не хочет платить столько грошей? Да я не знаю, какая у него проблема. Он же игрок классный, считает себя классным футболистом. Найдется, наверное, команда. Мы пойдем на такие компромиссы, что найдется команда, которая ему будет платить хорошую зарплату. Не Ну, может быть, я не знаю. Мы, будем, мы ждем предложения. Смотрите, выставить на трансфер, это не значит, что эти футболисты ушли, мы их выкинули. Мы же не занимаемся выбрасыванием футболистов. Если бы была моя воля, я бы, может быть, убрал бы не, не 4-5 футболистов, а 10 футболистов. Если мало я воля, то у них действующий контракт. Они будут приходить на работу. Им надо платить зарплату. Правильно? Их все устраивает. И для чего им надо коряжиться, выходить, биться за команду, за честь клуба, за тренера? Поэтому мы будем пытаться те игроки, которые нам не нужны, их трудоустроить. Удастся нам или нет. Сложно говорить. Но у нас вторая команда в тяжелом состоянии, я уже сказал. У нас переведем во вторую команду, пускай там помогают, совершенствуют мы. За что-то они зарплату должны получать.